Во вторник, 26 января, на заседании парламента был рассмотрен и принят текст законопроекта о народовластии через всеукраинский референдум. Об этом свидетельствует текст законопроекта, опубликованный на официальном портале парламента. За законопроект на заседании проголосовало 255 народных депутатов, в числе которых почти все народные депутаты от фракции «Слуги народа» и группы доверия. Первый замглавы парламента Руслан Стефанчук рассказал, что данный закон позволит украинцам проводить электронное голосование на референдумах, после того, как для этого появится техническая возможность. Для этого также будет рассмотрен отдельный законодательный акт. До тех пор украинцы смогут проводить референдумы в обычном способе. В документе сказано, что в качестве вопроса всеукраинского референдума могут выбираться утверждение закона касательно внесения некоторых поправок в Конституцию Украины, вопросы государственного значения, изменения территории страны или отмена законов или отдельных его положений. При этом проводить референдумы касательно законопроектов о налогах, государственном бюджете, амнистии или вопросов, которые относятся к компетенции правоохранительных органов, у украинцев не получится. Референдумы, касающие изменения Конституции, будут назначаться президентом, а референдумы по изменению территории Украины парламентом. Для того, чтобы начать всеукраинский референдум, требования должны предъявить не менее 3 миллионов граждан, имеющие право голосовать.